Куда девается мусор? Чем отличается полигон твердых бытовых отходов от банальной свалки? Какие там финовые какие там сполучения, что там происходит при, при горении, чем мы дыхаем. Это, ну, бывало, что клапки летели, да, как, как снег среди лета и шел. Ядовитые выбросы и запорожский Сайленд Хилл. Соседство одного из сел с местным полигоном твердых бытовых отходов не первый год создает проблемы для жителей. Отравление горящим пластиком, частицы мусора в воздухе и удушающий запах. Рассказы селян и комментарии местных властей смотрите прямо сейчас в новом выпуске программы «Паутина». Куда девается мусор? Задумывались ли вы когда-нибудь над этим вопросом? И правда, взял мусорный пакет, вышел на лестничную площадку, да выкинул в мусоропровод. Ну а если мусоропровода в подъезде нет, то придется прогуляться до контейнера около дома. Захлопнул крышку и через минуту уже забыл. Когда-то не существовало мусоропровода, урн, специальных баков и пакетов. Люди выливали нечистоты прямо на улицу из своего окна. Узкие улочки городов буквально тонули в отбросах. Ходить и дышать было практически невозможно. Не было и коммунальных служб. Улицы мыл только дождь. И вся зараза уходила просто в землю. Просачивалась грунтовая вода и попадала в колодцы, которые превращались в рассадник инфекции. Чтобы остановить эпидемию, тогдашняя власть приказала убрать мусор. Вот только куда? С течением времени ответ на этот вопрос был найден. Есть законодательство экологическое, соответственно, да, есть специали... ну, то есть все бытовые отходы, согласно законодательству экологического, должны либо захораниваться, либо ä, идти на переработку. Поэтому, соответственно, все, что мы собираем с города, мы везем туда. Это полигон, на который ежедневно привозят сотни тонн твердых бытовых отходов. Расположен он на окраинах Шевченковского микрорайона Запорожья. Общая площадь территории более 40 гектаров. Это 80 футбольных полей. Здесь покоятся кухонные отбросы, старый пластик, обрывки бумаги и полиэтилена. Пустые консервные банки. Несмотря на то, что свалки уже больше 60 лет, заполнена она всего на 17%. Ну а просто о том, что абсурдные там были какие-то вещи по поводу того, что ему осталось несколько лет, это безусловно не есть. Действительность, потому что с учетом даже того, что он с 50-х годов при определенной технологии, он может еще десятки лет функционировать. То есть его нужно просто поддерживать, нужно им просто заниматься. Насколько это возможно сейчас для нашего предприятия, мы это делаем. Количество бытовых отходов, которые привозят на полигон, жестко контролируется. На въезде мусоровоза встречает современная весовая. Результаты взвешивания автоматически отображаются на мониторе компьютера. После выгрузки автомобиль вновь заезжает на весы. Таким образом фиксируется, сколько мусора привез транспорт. Аналогичная система установлена и на Мелитопольском полигоне ТБО. С весов компьютер считывает весы вес этой машины. После того, как она, мы подаем сигнал звонком, и машина выезжает на полигон. После того, как она разгрузится, мы создаем открытый, у нас остается такой открытый ордер. Где написано, какое число, дата, время, Контрагент, то есть, например, Умвельт или Мирная АЭС, или Российский коммунхоз. Масса до выгрузки, то есть масса автомобилей с твердыми бедовыми отходами. Когда машина подходит на весы, вот, например, на сейчас, на данный момент, подошла к весам. Весы устанавливаются. Устанавливается, когда весы, вот вес точно уже установился. Несмотря на жесткий контроль, на Мелитопольский полигон, вопреки санитарным нормам, вывозят и опасные вещества. Более того, на это есть официальное разрешение властей. Директор коммунального предприятия, которое осуществляет вывоз ТБО, показывает соответствующий документ от областной государственной администрации. Получено разрешение Запорожской областной государственной администрации, номер такой-то на выбросы загрязняющих веществ в атмосферу с стационарными источниками. Это, за это мы платим экологический податок, за то, что мы загрязняем окружающую среду свалка особое место она источник бесконечных хлопот отходы здесь гниют ржавеют и разлагаются образуя при этом ядовитые вещества и газы запах соответствующий на запорожском полигоне с этой проблемой успешно справляется компания биогаз отравляющий газ выкачивает из недр свалки и нейтрализуют у нас на территории ну... То, что я вам говорил, существует и технологический процесс по дегазации полигона. То есть у нас есть э, от, ну, отдельно да, предприятие «Биогаз Украины, которое занимается тем, что оно откачивает э, биогаз из, э, с тела полигона. Исходя из этого, это тоже влияет на, скажем так, общее количество или срок его эксплуатации. То есть это, безусловно, положительно влияет. Люди выбрасывают очень много твердых отходов, доказательство тому миллионы тонн мусора на свалках. Все засыпают землей и утрамбовывают бульдозером. Получается вот такой холм. Никому в голову не придет, что это гора отбросов. Это необходимость обсыпки, то есть инертного материала создавать технологические слои для того, чтобы правильно происходила дегазация, для того, чтобы правильно формировалась а, в ширину и в высоту определенный рост этих твердых бытовых отходов, чтобы это было контролируемо. То есть на данный момент мы стараемся это выполнять в полном объеме. А сюда привозят мусор из города Пологи. Назвать эту свалку полигоном твердых бытовых отходов тяжело. В полукилометре от места захоронения мусора находится село. Такое близкое соседство создает массу неудобств для местных жителей. Например, регулярное горение мусора становится причиной массовых отравлений. Полигон тут давно уже, с давних до он всегда там был. Но не было такой проблемы, как она не горела. Не, не було пластика, тоді не було. Зараз цей пластик, коли загорається, то струє людей дуже сильно. Розположення свалки нарушало всі санітарні правила. Так було до прошлого року. Тогда місцеві власті освободили положені по нормам 500 метрів. Перше, що ми зробили, це ми організаційно виконали роботи, на якому розділили юридичну земельну ділянку, замовили технічну документацію і розділили земельну ділянку, і від існуючого полігону відділили. Ту земельну ділянку, яка не використовується і вже тепер і не буде використовуватися під полігон, яка знаходиться на відстані ближче ніж 500 метрів. Для міста захоронення мусора залишилось чуть більше двох гектарів землі. Для такого населеного пункту це дуже мало і навіть ці шаги немного успокоїли місцевих жителей. Але ні до августа 2016-го. Кліто прожили можна сказати більш-менш спокійно. Але було занесений, пожежа була занесена з зі сторони, горі, горіли степи і собственної загорілося, і загорівся полігон. Тушили довго тлів, проблема була. Частий пожар це одна з головних проблем Палуговського полігона. Місцеї власти вину за многочисленне розгорання перекладывають на недобросовісних местних аграрів. Якоби ті після уборочних полівих робот піджигають поле. Самопроизвольне або ж штучне, як минулого року було. На жаль, коли підпалили в полях там стерню, підпалили, дійшло до полігону. ж штучне это загорание на полигоне. Все остальное, мы считаем, у нас нормально обеспечивается. Существуют разные виды бытовых отходов. Одни разлагаются, то есть сравнительно безобидны и не наносят вреда окружающей среде. Другие вечны, и это уже проблема. Есть еще третий вид бытовых отходов. Их особенность в том, что перегнивая, они меняют свои свойства. Часто становятся ядовитыми. И горение только ускоряет этот процесс. Какие там финовые какие там сполучения, Що там відбувається при горінні І чим ми дихаємо? Це ну бувало, що летіли, да, як, як сніг серед літа йшов. Сотрудникам Полуговського полігону розрішили сортувати мусор. В цьому випадку є надією, що вредні рідні будуть менше підвержені гарінію. Площа полігону дозволяла, і ми зберігали зверху сміття. Яке, до речі, ми надали дозвіл оріхівській фірмі через рішення виконкому сортувати нам сміття. Тим таким чином ми відразу відсікли від того сміття, яке захороняти треба, пластик, целофан і всі інші матеріали, які при горінні наносять велику шкоду. І ще одна профілактична міра установка ограждення вокруг території свалки. Цей забор повністю відокремив наш полігон. від других земель, так что мало того, что мы поставили забор, мы еще поставили сетку, яка будет задерживать часть кулечки у полиэтиленовых, які розлеталися. Однако местные жители считают, что это не выход. Это не вирішено питання. Вирішено питання, якщо його вообще звідсиля перенести. То есть цей полигон тут, на селі Повах, він не должен, ну, не має бути не, за яких умов. Він, Дуже близько до населеного пункту і возгорання все одно будуть. Вони як би нам не хотілося, вони будуть. Даже сітка, яку натянули поверх забора, не убедила местных жителів в ефективності защиты від загрязнения. Все одно йде поток воздуха, піддув, йде сотвала, і вітер, якщо буде сильно великий, воно все одно його буде піднімати і через забор буде його все одно нести на силу. То есть це не, не опять же, не, не вирішене питання. Зато людям позволили привозить мусор на свалку бесплатно. В Запорожье и Мелитополе за захоронение твердых бытовых отходов на полигонах нужно платить деньги. Бесплатная утилизация в пологах чуть ли не единственный положительный момент. Ведь в остальном ситуация здесь близка к критической. Розрішили безплатний завоз мусора, щоб зменшити його засмічення посадок ближайших доріг. На сьогодні всі можуть заїжджати безплатно, висипати на мусор. Так що, так, да, все тяне наші лишні затрати, ну, це робиться для мешканців нашого міста, і ми пішли на ці затрати. Але все одно люди бояться, що з них там якісь копійки будуть брати, везуть лібо туди, де брошено, лібо в посадки везуть, тобто продовжують замусорювати, скажімо так. нашу землю. В Пологах надеются, что бесплатная утилизация станет первым шагом в борьбе со стихийными свалками. Некоторые жители сел по старинке выбрасывают мусор в посадках, а иногда и на побережье рек. И это уже не просто банальное свинство. Такой поступок представляет собой большую опасность для окружающей среды. Со временем из мусора образуются яды, которые могут попасть в воду. И тогда уже детям придется расплачиваться за ошибки родителей. Раздельный сбор и сортировка мусора как спасение от экологической катастрофы. Почему эта идея не прижилась? И могут ли жители сами повлиять на улучшение ситуации? У каждого на кухне должен быть не один, скажем так, прибор, под, ну не одно ведро, а три-четыре. Соответственно, ну, по нашему менталитету это сложно людей приучить к этому. Это быстро не будет сделано. Завод по переработке мусора. Когда он появится в нашем городе? И Появится ли вообще ответы на эти и другие вопросы далее в программе. По отходам, которые выбрасывали древние люди, изучали историю. О нашем времени, вероятно, расскажут баночки от йогурта, бутылки с подгазировки и пластиковые коробки. Ведь все это сделано из самого неприемлемого для природы материала – пластика. Он создается искусственно, а потому окружающая среда не может его разрушить. Пластик не гниет, а просто лежит там, где его бросили. Для борьбы с этой проблемой в мире придумали систему раздельного сбора мусора. Около семи лет назад была попытка запустить подобный проект и в Запорожье то есть это разделение отдельно контейнер для всех видов отходов, и отдельно контейнер ставился, став, ставились в городе для отбора ресурсоценных. То есть это пластик, стекло, бумага, то есть там жесть, ну какие-то такие вещи, которые э, позволяли на тот момент, без повышения тарифа для населения города Запорожья, иметь финансовую возможность дальше выполнять свои функции, как перевозчика для города Запорожья, и развиваться. Мусор в таком случае классифицировался как вторсырье. Его вывоз осуществляли бесплатно. Более того, уменьшение отходов в основном контейнере даже удешевило бы саму систему сбора мусора. То есть принцип был какой? Если на территории вашего двора стоит несколько контейнеров, и один из них для вторсырья, вторсырье вывозится нашим предприятием бесплатно. А контейнера, которые стоят отдельно под твердые бытовые отходы, они входят, их вывоз входит в тариф. Сортировка мусора – непростой процесс. Многие считают, что начинаться он должен не с наполнения контейнера, а с фасовки отходов прямо в квартире жителей. У каждого на кухне должен быть не один, скажем так, прибор, под, ну не одно ведро, а три-четыре. Соответственно, ну, по нашему менталитету это сложно людей приучить к этому. Это быстро не будет сделано. В Запорожье идея не прижилась. Причина в том, что мусорные баки регулярно привлекают внимание множество людей без определенного места жить. Охотники за сырьем доставили массу неудобств в компании «Умбельт». Ежедневно у нас поступает информация, но периодически, о том, что неустановленные лица из контейнеров – все ценное, то, что можно реализовать. Они это все выбирают до того, как наш транспорт приезжает. Потому что даже если мы приезжаем в 4 утра, либо в 5, либо до приезда, все равно каким-то образом уменьшается количество того, что можно продать. Сортировочные баки оказались очень удобным решением для бомжей. Они ухитрялись доставать бутылки даже через защитную сетку, рассказывает Антон Крайнюк. У нас есть информация от тех же там, дворников или от людей, которые живут. Да, у нас есть люди, которые просто живут в... Мы все жители этого города. Да? И утром вы можете собираться на работу, там чистить зубы, пить кофе и смотреть в окно, как кто-то в мешки большие что-то выбирает, потом проезжает автомобиль, это что-то помещается в автомобиль, человек доволен, уходит в сторону и ждет следующего раза, когда наполнится. А иногда ценную тару уносили даже вместе с контейнером. В ряде улиц они, они остались. Да, у нас есть вопросы там похищению, мы работаем с правоохранительным когда их просто воруют, да. Но мы пытаемся да, это делать, так как это единственный правильный путь для того, чтобы оптимизировать затраты как населения, так и предприятия. В то время когда люди без определенного места жительства пытаются вот таким образом добыть себе пропитание, страдает население города. Ведь если бы Умвельту удалось отправлять на переработку в тур сырье, появился бы определенный финансовый запас. Он позволил бы снизить тарифы на услуги предприятия. Но это новшество так и не прижилось. Того эффекта и тех калькуляций, тех. Э, э, требований и тех ожиданий, которые были изначально, они себя не реализовывают однозначно, потому что идет по городу несанкционированное хищение. Не стоит забывать, что раздельный сбор мусора не только помог бы сделать город чище. Из отходов можно было бы извлечь пользу. Пять лет назад запорожские активисты составили «Белую книгу города», которая учит экологическому и рациональному подходу к утилизации отходов. Авторы проекта собрали в книге информацию о предприятиях, которые приезжают и покупают вторсырье. Итак, книга разделена на несколько разноцветных писем, где каждый цвет означает тип мусора. Так авторы предлагают собирать бытовой мусор в серый контейнер, отходы пластика и упаковки в желтый, макулатуру в синий, стекло в зеленый, органические отходы в коричневый для компоста. Единственное, что нужно сделать, это поставить возле каждого дома как минимум по 4 контейнера для раздельного сбора мусора и подключить нужное предприятие, считает один из авторов книги. Белая книга подробно описывает, какие отходы подходят для утилизации и переработки. Есть и подробная инструкция по сбору мусора. Проект некоммерческий. Его реализация полностью зависит от желания самих жителей города. Связаться с компаниями, которые собирают вторсырье, может любой желающий. Сколько мусора в год выбрасывает один человек? Посчитать эту цифру довольно тяжело. Но специалисты уверены. Речь идет о тоннах. Чтобы отходы не лежали огромными холмами вечно, люди придумали мусороперерабатывающие заводы. Они успешно функционируют во многих странах мира. Но создается впечатление, что в Запорожской области такое достижение эволюции никому не нужно. Например, Мелитополь. Несколько раз нам поднимался вопрос строительства мусороперерабатывающего завода. Были даже иностранные инвесторы, готовые вложить в это деньги. Но дальше общественных слушаний дело обычно не доходило. Ведь перспективу строительства такого предприятия местные принимали в штыки. Поэтому сегодня, как и 50 лет назад, мусорный вопрос в Мелитополе решается по старинке. Вот основание полигона 1963. За это время на полигоне захоронено уже больше 2,5 миллионов тонн. А в день? Ну есть? Вот сколько в день, допустим? В день до 100 тонн. В день выгружается на сегодняшний день до 100 тонн, а в летом будет давина больше. А вот в Запорожье к перспективе строительства мусороперерабатывающего завода отнеслись вполне серьезно. Очень много желающих поучаствовать в этих проектах строительстве мусороперерабатывающих заводов, предоставить какую-либо специализированную технику. Однако на сегодняшний день мы проработали все предложения совместно с экологами, со специалистами, но мы не видим реального проекта. Проект все еще на стадии обсуждения лишь потому, что поступающие предложения касаются процесса сжигания мусора. Однако такой удар по экологии города невозможен, считает заместитель городского головы Запорожья Владимир Волобуев. Мусорожигающий завод – это завод, который будет давать нагрузку на экологию нашего города, и никакие рукавные фильтра, которые рассказываются, ну не спасут ту ситуацию, которая есть на сегодняшний день в нашем городе. Самый оптимальный вариант из предложенных – пиролизный завод. Пиролиз – это термическое разложение отходов, происходящее без доступа кислорода. В конечном итоге такой процесс позволяет получить твердый углеродистый остаток и пиролизный газ. Есть предложение. По поводу, будем так, пиролиза, но ну, опять же, пиролиз сжигание. Буквально на прошлой неделе мне поступило предложение от немецкой компании. Мы будем планировать встречу. Я не готов сказать, когда, когда, эта встреча будет организована. Этот метод утилизации ТБО считается намного безопаснее обычного сжигания. Количество вредных выбросов, попадающих в атмосферу, значительно меньше, чем при обычной утилизации огнем. Но в городском совете решили предварительно ознакомиться с технологией и посетить те предприятия, где пиролиз работает не первый год. Покупать кота в мешке на сегодняшний день этого не стоит. Деньги громады, люди эти деньги зарабатывают, зарабатывают наши жители, это деньги, это не мои личные деньги. Поэтому каждую копейку надо считать и эффективно ее вкладывать в любое предприятие, которое будет работать на благо нашего города. Еще есть время для принятия решения по строительству мусороперерабатывающего завода, говорит Владимир Волобуев. К тому же параллельно ведется строительство еще одного полигона ТБО, поэтому ситуацию в Запорожье можно назвать стабильной. Продолжается работа по полигону номер три. Управлением капитального строительства на сегодняшний день проводятся тендерные закупки, подготавливаются документы, деньги выделены с бюджета как с местного, так и с государственного. То есть мы двигаемся в этом направлении, потому что проблема отвертных бытовых отходов это очень серьезно. И пример это город Львов. О постройке завода для утилизации мусора задумываются и в области, в частности в Пологах. Мы встречались с инвесторами, которые в принципі, Готові зайти за власні кошти, або завести кошти інших, значить, з тим, щоб на полігоні зробити або завод сортувальний, сортувальний що значно дешевше, або завод зі спалювання сміття, з переробки його сміття. Але, ну, по-перше, це великі суми. По-друге, це дійсно треба знайти нове місце для будівництва полігону. До речі, ми займаємося цим. Там навіть готується проєкт по установці заводу. Места під строїтельства так і не знайшли. Відповідно до санітарних норм, та площа, яка є сьогодні на полігоні, у нас не дозволяє поставити завод з переробки, тому що проєктанти, яких ми запрошували, взявши технічні умови, площа занадто мала і вона не дозволяє розмістити цей завод. Возможно, со временем Запорожі все таки буде создан завод по перероботці мусора. І потім, приміру, обласного центра послідують районні і інші міста області.